Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 19 грудня. Так, і розглянемо з вами деякі питання. Ну, от таке от написали мені питаннячку. Чи будуть обирати президента в Україні, як у Грузії? Ну, тільки парламент. Чи буде таке? Чи будуть обирати президента України, як у Грузії? Тільки парламент. Чи таке буде? Нет, все карты нет, не, не, разочарование, сомнение, не, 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 нет, не, нет. Нет. нет, это неустойчивая ситуация такая вот говорят, разочарование, нет и удар, нет, так не будет. Ну, че будут меняты Конституции Украины? Че будут меняты Конституции Украины? Не, фантазии и иллюзии. Недоверие, первая карта. Хаос и фантазии и иллюзии. Отсрочка, отсрочка. Нет, пока нет, не показывают. Пока не. А чи будет онлайн голосование в Украине после войны? Чи может таке быть? Онлайн голосование. Может, так и будет. Тоже что-то сомнения и обман. Укрытие. Важное решение, опять будет принято. Это ненадежно, говорят. Не, не, не. Неправильное действие, не это. Ненадежно і обрив. Ні. Щось ні. Ну, на даний момент так показують. Питають вибори, коли в Україні. Ну, у нас ми ж дивились вже й не раз. В 25-му році. Як, як навесні. Так показували карти. Давайте ще подивимось, коли будуть вибори в Україні, чи будуть в 2025 році вибори в Україні? положительное развитие прогресс и договор и оправдано и переход в другое состояние важное изменение и удача и решение проблемы до да, 25 -м. Так, отаке от, от питання. На столі лежить пропозиція про припинення вогню. Чи прийме Зеленський таку пропозицію? Чи прийме Зеленський? Оту пропозицію, що вже лежить на столі. Чи прийме Зеленський? Да. Три карти, да. Бедственная ситуація, враг за спиною. Рішення, таке рішення. Тут щось якісь дві карти, якісь зміни. Якісь зміни, навіть не будь. Як должны бути, але це ілюзії. Як должны бути, ось рішення вже є. Все. Вот тут -от, от надо би поменять, говорять. Але это мечты і ілюзії. Прийме, нікуди не дінеться. Говорять, да. Рішення вже є. Добровольно. Говорят, да. Так обманутые надежды что-то не так. Але да. Прийме. Рішення, таке рішення, дві карти. Рішення таке є. І таке прийме. Тут щось написали, жінки в Києві вийшли на мітинг за демобілізацію, за повернення полонених. Чи почує їх влада і чи, чим це все закінчиться? Чи доб'ються вони свого? Жінки в Києві. Я щось не бачила. Це раніше було. Може, зараз і є. В Києві жінки требують там мітинг, демобілізації, повернення полонених. Чепачу я их влада сомнения Но. сейчас как тут завышенные требования карта сомнения и как вот завышенные требования бесполезная суета ссора, ссора, ссора махают. Ну, положительный результат, но по звездам я чуть дальше. Помощь. Печаль, карта печаль. Ну, не, важное решение, что будет принято, что почуют. А главное соблюдение данного слова и бесполезная суета. Десь там по звездам, что-то, решается, конечно. А от так сразу ні. Чи відкриють кордони відразу після припинення вогню? Ну, От в Україні. Чи відкриють кордони? Відразу після припинення вогню. Відразу не ще довгі ще долгие проблеми. А потом завершення, ще завершення, і як, жіночка якась. Жіночка, положительне развитие. Жінка. Не відразу. і да, жіночка, ось все випала, і карта сили, побіди, і положительне развитие. відкриють, але не відразу. Хорошие перспективы и помощь якась женщина. Женщина выпадает. Відкры не відразу. Так, далі. Ну таке от питання. Чи хотів Донбас приходу Росії? <связь> Чехати в Донбасс приходу России? Нет. Сейчас я, сейчас. Нет. Это спекуляция и фантазии. Спекуляция и фантазии. Карта мага, карта мира. Кризис, кризис. Не, не важное решение. Сейчас, сейчас подивимся. Ну, в кого-то чрезмерный энтузиазм был. Заблуждение. Вот идут две вот карты такие. Как заблуждение и чрезмерный энтузиазм. У кого-то был. Ну а в основном вот карты. Это фантазии. Чехотив Донбасс. Донбасс хочет освобождения и мира. Освобождения и мира хочет Донбасс. Враг за спиной и заблуждение, и чрезмерный энтузиазм, вот это вот там махалы и махают до сих пор. Там некоторые, конечно, есть. А в основном... Ну, это такие, такие патриоты везде, я хочу сказать. Вот такие патриоты, я хочу вот тут показывать, с чрезмерным энтузиазмом. За Россию, дуже встречали там. Даже в те несчастные Николаевки, его вот там, родина моя, Херсонская область. Там тоже такой праздник устроили. Сейчас они потекали, их уже нет. Праздник такой устроили там, россиянам. Такие были рады. Вот, пожалуйста. То что, что брать? Это везде так. Вот такие патриоты везде есть. С чрезмерным энтузиазмом, с радостью. Есть такие у Ну, чтобы весь Донбасс, нет. Это заблуждение и спекуляция. Всех не надо брать под одну ребенку. Люди хотят миру и освобождения. Я не то, что защищаю, я просто знаю, что и в Днепре, и в Харькове, тот же Харьков, везде. И тот же Херсон, я ж скажу, там сейчас на Николаевка, и то нашлись. Целая куча их там сейчас потекала. Так що патріоти везде є. Так, от эти от хорошо, спасибо. Перемовини в Брюсселі зараз, так? Да? Засідання Європейської ради. Що вони там вирішують? Чим это? Ну, по завершенню ж війни там, по щось по допомозі по Україні, не Україні. По завершенню війни. Чим вони там, що воно там? Який результат? Перемовин в Брюсселі. Зеленський поїхав. Ну он помощь хорошая первая карта. Помощь хорошая. Что вони там решать? Ну, он по окончанию и по обрыву. У них там ціла куча у нас Правда, на карта силы победы. Вот по закинчению, вот по закинчению две карты. Обрыве завершения цикла решают. И что решать? Ну, он победа, карта силы победы, помощь хорошая и хорошие новости. Ну, будем надеяться. Вот выпала карта силы победы. И хорошие новости, важная информация, вон документы. И помощь хорошая. И вот это вот по завершению. Вот. Карта смерти, обрыв, прерывание и завершение цикла. Вон их там тела куча. Ну дай Боже. Дай Боже. Так, вот так я питаюсь. Я, кажется, это радиостанция судного дня. Где там? В Ленинграде. УВБ яка 76. Что это такое? Что это воно там за Ну, какие-то як, тайные, секретные, зашифрованные сообщения. Вроде говорят, это было перед войной. Вот такие были зашифрованные. А потом война началась, прекратилась. Вот ну, это так я почитала. Что оно такое, я вообще даже и не чула. Вот. И вот это сейчас. Что-то там. Какие-то шумы, какие-то сообщения засекреченные, да? Зашифрованные. Это правда. Что воно такое вот? Радиостанция в России он судного дня. Это вот правда или что воно? Такая есть? От брехни. Он все карты. лицемерие, хаос, сомнения большие, брешут, пугалки, так показывает карты он. Все, неудача, печаль, депрессия, вот это вот лицемерие, вот это вот башня, это такое же сомнения большие, распад. Вот это идет как борьба за выживание, хитрость, хитрость и лицемерие, брехни, не не никакого доверия. Вот это печаль, тоска, потери. и вот цело такие лицемерие и хитрость. Ну ли карта лисы, это хитрость, хитрость и обман, и разочарование, и критичный ман, и ненадежно. Это, а там все карты не Не-не-не-не-не-не. Скрита враждебность, лицемерие, хитрость, брехні, пугалки, страшилки. Так, все ми подивилися. Все ми подивилися все. Тепер я гляну. Хлопців, хлопців гляну. Пару чоловік возьму. Так, вот эта жіночка дуже красива. Ой, Александр, пропавший без вести хлопцы, подивлюся. Пару человек. Александр, 28 лет, светло очи. Рик и три месяца я пропал. Скажите, пожалуйста, карта Ленорман, скажите мне, пожалуйста, правду. Александр, 28 лет, светлокарие очи. Реки три месяца, як пропав. Де він? що с ним? Сложная какая ситуация, но положительный результат. Вин живой, живой, это оправдано, живой и победа. Живой, живой. Сейчас пока разногласия и сложная ситуация, але положительный результат и карта победы. Живый, живый, живый покровитель, король. И восстановление энергии. Живой. Живой. Дальше дивиться не буду. Как там, що там, де там. Коли повернется, це дуже довго. Если надо, значит уличку пишіть і будем роздивлятися. Так, живой, Александр живой, 28 років, лет, Светлокари очи. Мама просила. Так, Владислав, 27 років, лет, блакитні очи. Зник у Маріуполі, ще в 22 році. Владислав, 27 років, очі блакитні. Зник у Маріуполі, ще в 2022 році. Чи він живий? Карта Победы. изобилие успех и это и приезд сейчас я покажу карты женщина ждет вот пожалуйста первая карта живой живой приеде восьми приеде женщина ждет еще, еще пару карт и король решает проблему да да живой все карты хорошие четко показалось король решает проблему терпение конечно сверхмеры все все живой Живо я вычеркиваю, чтобы я потом не это еще одного возьму. Так, этих все посмотрела. Ой, багато, дуже багато. Вот этот Руслан подивлюсь. Руслан. А то Ой, так багато ще. Руслан 29 лет, зеленокарий. Потрапил в полон у вересні. А, це жіночка питала, яка його подальша доля. що... Ну ви ж знаєте, де він. Тож я... Без вісти пропавший вже я дивлюсь. Ну сейчас он живий. Руслан 29 лет, зеленокарі очі. В полоні. Чи він живий? Живий і ви об этом знаєте. Гибкость мислі, інтуїція І это. Ви ж знаєте об этом. Живой. Враг за спиною. Да, хорошее предзнаменование і карта радості. Живой, он живой. Подальшу долю я не дивлюсь. Це в личку пощить і будемо дивитися. Так, это живой. Константин, сорок років, очі карі. В полоні ще з початку війни. Чи живий він? Константин. О 40 років. Че живый? Константин. О Чикари 40 років. По прямой. Живой. Сейчас. Живой. Сейчас, сейчас. Решают он, решает, Живой. Длительная бедственная ситуация. Жи, решают. Вот видите. Вот, решают. Он живой. Живой. Решают. Ну, пока критично. Пока что... Да, откроет. Откроет дверь, вернется. Живой. Живой. Константин. И вот этого сейчас на этой еще страничке подивлюсь. И хватит. Андрей. Андрей. 32 рока. Сиро-голубеочи. Под Марием пропал. в 2023 уроке. Андрей. 32 роки, сиро-голуби пропал под Марьинкой в 2023 році. Чи живый До дому, до дому, до дому, до дому, живой. Смотрите, сразу карты показывают. Ну, а то есть не пошли уже по прямой, да. Да, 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 да. Ну, как спекуляция идет, да, приедет. Вот карта, живой. Живой, кто понимает вот карты, живой. Спекуляция идет спекуляция Спекуляция. Вот. Так, живой, живой. Точка опоры и, и удачи. И колесница приедет. Живый. Слава тебе, Господи. Живи, хлопцы. Так, все. А те буду там, кто там еще, буду дописывать и потихоньку дивиться. Ну, тут еще богато. Сколько там уже времени? Продивиться всех. Игорь, 50 лет, и очи серии. Что же мне... Мне оно муляет, как только говорят. Игорь, 50 лет, очи серии. Так, что он пропал? Неведомо, где он пропал. Игорь, 50 лет, очи серии. Чижевый Девин. Вот тут карта горя выпала. Сейчас. Сейчас подивимся. Вот первая карта Пагана. Игорь. Вот горе по дьяволу. Неприятная неожиданность. Ирония. ну, не карта, не карта. Погана карта. Вся погана карта. Нелогичность, распад, карта смерти, горе, мучение. Вот тут карта погана. Не, не могу сказать ничего. Они сразу показывают. Игоря подавился Виктор, 20, что? Сири очи. Это, пощить сколько років. 28.09.1969 року народження. Очи Сири. Виктор, пропал в яр. Я, часа в яр. Чи живый? Виктор, 28 років. Ой. 28 -го. 09 1969 -го року народжения очень сири Черенжевый пропав часовьяр. Так, колесница и это, это да. Как наказание вседозволенность. Сейчас. сильные враг. Тоже идет спекуляция. Конфликт и возвращение. Да, этот живой. Вот карта. решение проблемы, колесница и возвращение. Хорошие перемены. Этот живой, Виктор. Так, и что тут? Александр, опять сколько роки. Александр, 5.05.84 -го года рождения, Сира Голуби. Полных роки, сколько? Пощить, чтобы я вот это вот не путалась. Александр, 5.05.1984 года рождения. Сиро-голуби-очи. Зник Петзапорожьем. Чи вин живы? Карта хитрости. Неприятная неожиданность и отрицательный ответ. Печаль. Жертва. Обман. Тут карта погана. Що живий не показують пока, не знаю. Надо. Що надо? вони сразу показують. Конкретнее подивиться. розложити повністю карти, подивиться, що. Ну, я не буду сейчас. Это у нас Виктор, да? Ой. Кого я дивилась? під Запорожьем Александр. Виктор живий, Олександр, ось вот это вот. Погана карта. і що, Павло. 35 років світло светло очі. Пропав під э, турецком. Павло. 35 років світло светлокаре очі. Вот так надо писать. пропав під под торецком. він живий, що з ним? Порабощение. пліну, рішення проблеми буде, живий, Этот живой. Живой по прямой. И не один там, не один. Приятное удивление будет. И решение проблемы. Этот живой, живой. Вот, карты сразу показывают. все это Павло. Так. Всех подавила? Да, вроде ж, всех. Вот там это. И так, пощите. Читко, читко, читко. Питання, чіткий відповідь. Скільки повних років, які очі і, це, і все. І ім'я. Все, ми розглянули. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди, за коментарі. Гарного вам дня, мирного неба. Що там, які питання, пишіть, кому що цікаво. Все, вперед до перемоги. До закінчення. Гарячої фази війни, там мені пишуть, не війни, а гарячої фази. Гарячої фази війни. Чекаємо вперед до, до перемоги. Все одно говорю до перемоги. Все, пока, до побачення.